Снова у меня в употреблении вполне буржуазное видео. Это когда пресловутый камин, тот самый огонь, та самая мечта, когда сидеть, да, рассуждать, разговаривать. Ну и приложение к камину, не забываем об этом, это стужа. Да, я слышал когда-то от иностранцев, какой-то я про Англию смотрел ролик, что вот холод невероятный, что вообще дома невозможно согреться, чтобы натопить, это колоссальные нужны деньги, и согреваются персонально, ну, на уровне какого-то теплого одеяла с электрикой. Да, вот человек залез в этот скафандр, как-то отогрелся. Вот, а что дальше? Когда вокруг тебя действительно ледяной холод, все мерзлое, да, вещи твои холодные из шкафа. И вот единственная радость у людей — это прийти туда, где тепло, например, в какой-то ресторанчик, и там уже наконец-то вот просто погреться, как тепло, огонь, жар, как некая ценность, очень мало доступная. Ну и в этой связи, живя в Россиюшке, в северной стране, как-то не было никогда у меня проблем с этим самым теплом, да, с возможностью согреться. Приходишь домой, там батарея, там какие-то теплые вещи, там чай. И вот, по-моему, вот норвежского писателя, какой-то великий роман про Скальда, который вот так вот живет годами, не может согреться, да, а вообще-то чуть ли не зуб на зуб у него не попадает. Так что ценность тепла, ценность огня, ну, конечно, я эту ситуацию утрирую до каких-то других глубин, до темы человеческого тепла, да, иногда это хорошая ассоциация. Смотрите, как интересно, у меня тут играет фокус, да, он пытается поймать это пламя, и что-то не очень у него получается, и в этом, конечно, есть какая-то прелесть. Тут камин скромненький, да, буквально одно полено. И история, казалось бы, а что сделает одно полено, когда этот камин холодный, когда надо растопить, и как его еще растопить, да. Но когда у тебя куча этой красноватой золы, когда у тебя раскаленное это жерло, вот кладешь ты это полено в это уже протопленное пространство, и вот начинается пламя, начинает оно как-то тлеть. Ну, действительно, есть вещи, которые нас принимают, как говорится, пришелся ко двору. Есть вещи, которые вот никак не принимают нас. Это трудно. Сырой камин, влага, мокрое полено. И что с этим делать? Как это добывать огонь? Я о том, что пламя — это не язычки, которые вот так дрожат перед вами, да, пламя — это иногда другое, пламя — это некая среда. Я удивился, когда видел через инфракрасный прибор лес, да, лес в жару, сосновый лес, и там понятно, что многие ветви, многие какие-то хвоинки, которые валяются, они, в общем-то, на грани воспламенения. Они настолько распылены, раскалены, да, что малейшие искры, да, ну, может, они вообще самовоспламеняются в какой-то момент. Вот эта вот готовность и неготовность, вот весна, да, ожидаем весну, и там это понимание, да, что вот земля, вот она готова родить, да, не знаю, что родит земля человеческого общества, ну, не знаю, каких-то вот лидеров, тех самых, да, которых потом вспоминают, говорят о их величиях, складывают легенды, вот вешают в ресторанах.
на стены, да, чтобы люди кушали под старыми, престарыми, сморщенными фотографиями или картинами этих самых тиранов потресканных. И вот происходит любопытное, ну, вот этого тирана еще можно опознать, а других-то я и не могу опознать, да, смотришь на кого-то, на что-то. Давно забытые короли, давно забытые какие-нибудь купцы, представители гильдий, корпораций, которые давили, уничтожали, приходили с мечом. Вот. А сегодня этот такой вот антикварный доступ, да, в причастность к какому-то прекрасному миру прошлого. И красивый дом с камином, он, наверное, предполагает еще как вот журчащее пламя, дымок, предполагает какую-то личность в доспехах, в погонах, с орденами, да, каждый орден, каждый бриллиант на этом ордене, это кровь, да, это решение, да, каждая ленточка. Вообще интересно было бы, я так представил себе, этот самый замок предков. Я боюсь, что во многом это наигранная уже история, что не сохранились. Замки-то сохранились, они каменные, что с ними не поделаешь. Не сохранились семьи, которые бы процветали тысячелетия, да, служили родине, выдавали этих самых крепких воинов. Представился мне вдруг этот самый камин с рыцарями, с какими-то людьми в кружевных манжетах, с людьми в камзолах, с людьми в форме Первой мировой войны, Второй мировой войны, потом пятнистость, потом и вот все эти ленточки, ордена, да. Что потом, да, как вот сегодня современная форма, она же уже похожа на какие-то налокотники, какие-то щитки, что-то такое, разгрузки, да, что-то такое космонавтское, да. Джаммероквай есть замечательный клип, когда человек ходит по, ну, почему-то пустому Лондону в белоснежном скафандре, все как положено, огромный сзади короб. И правда выглядит очень странно. Это вот, хотя с другой стороны, человек в скафандре, тем более недавно ковид был, наверное, идеальная защита. Это мощное крепкое стекло. Вот. Но все равно персонаж в своей униформе, так назовем, в служебной одежде в обычном городе выглядит странно. Я подумал, ведь воины, солдаты, да, офицеры, курсанты вот так ходят по нашим городам, и как-то вроде нормально. То ли рыбак издалека, то ли какой-то охотник, то ли какой-то хипстер или хиппи, которые, мы помним, первые ввели вот эту историю милитари, стали носить эту одежду в общественном пространстве, да. И, ну, наверное, мысль такая, что цивильное, гражданское – это одно, а когда ты видишь в этой среде, ну, человека на работе, там, маляра, доктора, ну, это определенная тема, да, ну, что-то произошло, что-то надо подкрасить, где-то сантехника, вот, кому-то плохо, вот, но все равно это диссонанс, да, когда вся среда состоит из сантехников, из докторов, как-то это выглядит, правда, немножко странно. Вот, представьте, улицы заполнены космонавтами, улицы заполнены викингами, какими-то реконструкторами, да. Это, ну, скорее карнавал, да, тогда такое возможно, да, ходят по европейским городам какие-то ряженые, какие-то лохматые, изображающие каких-то там зверей, чертей. Вот это да, вот, то есть наше общество уже давно потеряло эти основы социальные, да, партикулярное платье.
Наверное, это здорово, хотя мне было действительно странно, когда вдруг школьники перестали носить эту самую пресловутую одинаковую форму. Вот. И я, кстати, помню, я, конечно, приходил, сразу эту форму снимал и переодевался, ну, гражданская, не гражданская, не знаю, как детская, да. Вот, а ведь были пацаны, которые вообще не снимали школьную форму, всегда ходили в школьной форме. Ну, как-то все-таки, мне кажется, это были определенные социальные слои, ну, вот какие-то такие хулиганы, может, у них просто не было другой одежды. Вот так вот они и ходили с пионерским галстуком. И, кстати, когда какие-то советские фильмы пересматриваю, там тоже очень много таких персонажей. И вот, может быть, это режиссерский такой ход-переход, что это реально красиво. Идентичность, она вообще привлекает, да, когда много, не знаю, горничных идет, ну, наверное, в этом что-то есть, какое-то, секси, да. Вот так в клипах кого-то наряжают. Но когда, допустим, в костюмы горничных наряжают детей, девочек, да, вот, а мальчиков наряжают в костюм какого-то токаря, да, вот синяя роба некого труженика, да, у станка, ну, не знаю. Вот, в этом, наверное, какая-то красота подачи, несомненно, есть. Вот, когда много-много одинаковых матрешек, я уже говорил, стоит на прилавке, да, они одинаковые, но при этом сами по себе они такие пестрые. Ну, странно испытываешь ощущения, но иногда, возможно, это как раз те ощущения, когда хочется покупать, брать. Вот, уж поодиночке они смотрятся здорово. Вот, а вместе как какое-то вот агрессивное поле. Я к тому, что да, есть эта тенденция одеть всех девушек в юбки, ну, вот, чтобы никаких не было ног в джинсах. Все закрыть ниже пояса, обмотать чем-то голову, да, то есть преобразить людей в одинаково в области, да, какую-то форму накинуть, да, тоже уни, да, возникает это самое, какие-то халаты, а свобода это каждый сам по себе, все не в ногу, вот строем не ходят, никакие маршевые роты и стройбаты не формируют, да, потому что, ну, в советское время так и было. Какие-то трудовые колонны, вот шли школьники шагом бодрым, что-то там сажать, что-то там копать, вот, помогать куда-то кому-то. Вот эта вот история, да, если ты собрал, приодел, адрес-кодил какую-то группу, значит, ее надо как-то это приспособить тоже к единому какому-то делу. В этом есть красота, особая красота песен, да, появляются вот эти работные общие песни, какие-то маршевые песни, вот когда поют хором, поют в ногу, никто не сгибается, никто не сбивается. Это было, да, потом мы всего этого были лишены. Наверное, в европейских городах это всегда было как часть их культуры, да, ну, культуры такой, скажем, праздничной, веселой, когда, да, люди одеваются в какие-то костюмы, ходят в какие-то мажоретки с мажордомом, вот, и что-то такое, ого-го, вот, а потом, ну, единоначалие, да, потом это все, видимо, как в какой-то склад идет, я не знаю, да, когда вот вываливают, ну, как в фильмах я видел, какие-то студенты, все в одних кепочках, или там все девушки в бусах, в стеклянных, вот, ну, что-то такое, наверное, заложено в эту культуру. А мы вот, получается, за время нашей такой либеральной демократии, да, бросили маршевые роты, бросили все эти парады. Вот когда идут колонны с заводов, с пароходств, с летных отрядов, с геологических партий, перешли на что-то вот совсем другое. Ну, школьник это просто ребенок, который носит то, что ему хочется в школу. Вот, нет никакого дресс-кода, никто за ухо не таскает. Ну, я помню, я тоже столкнулся в этом в школе, что меня выкидывали, конечно, часто за прическу. Ну, просто не пускают на урок, и все.
Вот иди в парикмахерскую. Ну, если ты без галстука, тоже не выгоняли. Вот, причем даже как-то вот тебе деньги, иди покупай галстук, да. Вот если у тебя нету галстука, и возвращайся, потом деньги принесешь. Да, или вот тебе деньги на парикмахерскую, иди, вот стригись под ноль, да, потом деньги принесешь. Да, и ну, вот у меня ассоциация, да, с этим самым огнем, поленом. Ну, наверное, интересно сгорать все вместе. Ну, вот. А с другой стороны, вот, ну, как бы вроде в этой фразе негатив, зачем же сгорать, да? А с другой стороны, я много раз наблюдал это явление, которое, ну, явление пепла, да, в камине, понятно, взял, сгреб, все смешалось, ольховые, дубовые, да, ветки, иголки, мусор, книги, да, все в единый такой благообразный пепел. Более-менее как-то держатся в этом какие-то пластиковые детали, не дай бог, да, вашего костра, какие-то стекляшки оплавленные. Понятная схема, но меня другая схема прям тревожит. Когда ты видишь поленницу дров, и она сгнила, да, поросла мхом, то есть кто-то все это собрал, положил, веточки, палочки, наколотые бревышки, да, и вот это все осело, превращается в труху. Ну, наверное, тут вопрос времени. Да, мы все каким-то образом происходим, и окисление, да, происходит с нами, мы биологический объект. Ну, вот как лучше, да, как-то ярко и пламенно или долго. Ну, вот нам всегда наша мифология литературная, она предлагала вариант, что лучше как там один раз напиться крови, чем 300 лет питаться падалью. Такая вот формула. Да. Живи ярко, не дай себе засохнуть, заглохнуть, оглохнуть. Или действительно вот эта долгая стагнация, когда вроде как бы полено, вроде материал, да, и что-то с него можно сделать, а там хоп, уже нет под этой корой ничего, труха, мусор. Я с этим часто сталкиваешься, потому что я же занимаюсь резьбой по дереву. Вот вроде что-то прикольное нашел, начинаешь резать, а там просто вода, как губка, ничего в этом нет. Хотя я уже приноровился и иногда с этим связываюсь, потому что можно все-таки лаком стабилизировать, но вот это вот гнилое, оно, конечно, дает потрясающие иногда цветовые сочетания, когда отрезаешь вот от этой гнилушки древесный какой-то кусок и понимаешь, ну он же ярко-фиолетовый, в разводах, как какой-то сложной акварели. И действительно, когда начинаешь это все стабилизировать, сохраняется, да, иной раз. Или вот очень часто ярко-желтые цвета, то ли это какой-то грибок или плесень, вот флуоресцентный, да, насыщенный, прям лимонный, да, и ты думаешь, как вообще происходит. Вот такая вот игра, да, с одной стороны, не живая уже материя, ну, то есть из этого стул не сделаешь, на это опереться невозможно, это уже труха. Ну, вот для каких-то поделок я иной раз, бывает, да, такие вещи, ну, даю вторую жизнь, да, и вообще вот история художника, она во многом история про то, как дать вторую жизнь, да, как дать вторую жизнь полену. Я, знаете, находил, я сам не работал с обугленной древесиной, как мастер. Это тоже интересное направление, и причем мне кажется, что это довольно традиционное направление, потому что мы знаем, как резьба по дереву, а есть еще не выжигание, наверное, сжигание дерева, потому что я когда видел каких-то идолов, явно они сделаны не то, что там без единого гвоздя, они сделаны без топора, они сделаны на технологии тряпочка, вода или там какой-то ломоть кожи, лохматенький, да, мех. Вот берется какой-то объект, да, который тебе нужно, на сухом дереве мочатся те самые детали, которые не должны сгореть, кладется это все в полено, в
какие-то в костер или там угольки прикладываются. Ну, то есть вот сжиганием, да, происходит. Так, наверное, с деревом тоже можно срубить дерево, чем-то обмотав какой-то мокрой шкурой и так вот где-то пережигая у ствола. Вот без топора. Ну, по крайней мере, бревна точно так делают. Вот кладут, раскладывают костерок под сваленным деревом, ну и пережигают на такие фрагменты, сегменты. Мне кажется, да, может это даже и быстро. Ну, по крайней мере, это может спокойно сделать пожилой человек, потому что ну, усилия, да, чтобы топором елозить, да, тем более, если это еще и каменный топор, вот, тут нужна особая крепость. А так вот, знаете, я тоже посмотрел на эту ситуацию. Да, вот есть вырезание по дереву, есть выжигание по дереву. И вот любопытно, да, что мы как бы сегодня говорим про искусственный интеллект, про роботов. А в общем, это же история про человеческое бессилие, про дряхлость, да, когда, ну, к примеру, взрослый человек, да, ну, побежал, перешагнул, ловко там прошелся, а пожилой человек сильно-сильно взрослый, он уже так не может, ему нужно на палочку опереться, допустим, чтобы залезть по ступенькам или там по камням куда-то. Вот, ему... И получается, есть люди, а есть рядом с ними какие-то облегченные люди или облегчители, очки, какие-то усилители, батарейки, да, когда с помощью приспособлений роботов мы, в общем-то, решаем эти задачи, да, можно лезть на скалу, карабкаться, можно как-то веревку забросить, да, и что какая-то трудная деятельность может быть облегчена, ну, как бы одно дело каменный топор, там пила, ножовка, вот, а другое дело там бензопила, когда там приложил и все. Ну или какие-то вообще устройства, все-таки даже бензопила, ну казалось бы, да, вот электроинструмент, все равно тяжело его удерживать, да, вроде ты не сам пилишь, вот, а устаешь, да. Ну, наверное, скоро появятся какие-то лазеры, ну, то есть когда вообще без усилий как бы человек изобрел эту систему всяких архимедовых воротов, да, и действительно оказалось, что какую-то неподъемную глыбу или там даже ведро из колодца, ну, даже пожилой человек пришел на колодец, крутит этот ворот и достает тяжелое ведро без проблем. Вот. А обратно колупает еле-еле, значит, он до своего дома, а у него бидончик на колесиках, да, и так тюк-тюк, и все вроде нормально. То есть никогда эта бабка не донесет 2 ведра, да, а бидончик там сколько хочешь. Вот или там с тележкой в магазин, и все. Вот, то есть мы, правда, живем в нашем времени, да, на этих самых облегчителях. И вот огонь, да, какой замечательный облегчитель, да, он дает нам возможность согреться снаружи, вот не снутри, как это можно быть, да, а что нас снутри согревает, да, желание, да, желание. В каком-то сериале я часто вспоминаю эту тему, как некую притчу, когда вот представьте, смотришь ты сериал, а ну, важна для тебя, запомнил какую-то сцену, сериал про Аляску, про какого-то, ну, кстати, ну, может, напишите, кто помнит, про какого-то астронавта, что-то там много персонажей. И вот человек рассказывает историю, ну, действительно трогательную историю про секс, вот историю важную, да, потому что мы как бы говорим, ну, легкомысленно, да, немножко не будем это обсуждать, иллюстрировать, демонстрировать. Он рассказывает, что где-то там на льдинах он замерз, и, в общем, он умирал в этой самой Арктике. Нет спасения, и спасением оказалось его желание, такое самое примитивное, да, желание дойти, добраться до этой постели, где жаркая женушка его ждет, да, вот эти вот объятия, секс, ну как, типа сказал, неужели я больше это не познаю? Нет, нет, меня ждет жена. Ну, а там дальше и похлебка, и чаек. Вот.
ради этого, да, наверное, человек не замерзнет, пока в нем есть это самое желание, даже самое порочное желание. Вот, знаете, загудит кровь, забурлит кровь. Это все действительно честно, да, горячий человек, да, горячая история. Вот я как-то смотрел интервью какого-то летчика времен Второй мировой войны, одноглазый такой дядька. И вот он рассказывал про свой воздушный бой с немецким мессершмиттом, с каким-то опытным летчиком, да, когда вот они начали кружить друг против друга, вот они сшиблись, да, как два рыцаря, поняли, что и этот опытный, и тот опытный. И вот наш летчик понял, что у него есть преимущество забраться повыше, потому что у него на это рассчитан самолет. Вот. И этот воздушный бой, он перешел в те слои, да, этого океана, стратосферы, где, ну, в общем, там минус 30, даже там минус 40, да. Вот. Ну, это, конечно, не такие были температуры, ну, допустим, там, не знаю, минус 20. Вот. И он говорит, пар изо рта валит, но ему жарко. Вот при этом все. То есть на человеке гимнастерка, да, он по сути голый, вот, на морозе, вот, и с него просто градом льется пот, что такое вот напряжение. У нас действительно есть эти внутренние источники энергии, наши силы, но есть и другое, да, источники внешние, как с ними здорово преподать. К чему преподать, к чему обращаться? Преподать к ложным ценностям, да, вот истинные ценности. Вот мы есть, да, в нас есть жизненная энергия, но мы можем все обмануть, соскать из волокон какой-то плед себе, да, уйти на север, вот разжечь огонь. То есть мы обманываем собственное естество, мы предатели, преступники. Вот мы научились этим самым трюкам, да, в нас какая-то заноза, вот вместо того, чтобы тихонечку умирать, вот, гнить, мы просим кого-то, нам помогают, да, мы с помощью каких-то устройств вытаскиваем эту занозу, да, рана затягивается, мы живем дальше, да, вот эта вот противоестественность человеческого существования, его наглость, его возможность брать не свое, чужое, да, он берет, отгораживает себя от неба, строит себе шалаш и не мерзнет, вот, не дрожит под дождем, сидит ему хорошо, тепло, комфортно, он защищается стенами от ветра, вот, там где-то бушует ураган, вот, а он ходит в своей капсуле полуголый, в своей хижине, вот, вместо того, что, ну, нарвал ты каких-то плодов и голодай, жди весны, жди, когда эти деревья снова зацветут, копай какие-то коренья. Нет, человек научился это все засаливать, засахаривать, сидит в своей пещере, вот, пережидает тяжелое время, в то время как животные голодают, да, а люди придумали, да, из тыквы там делать банки-склянки, запасать воду, шататься, да, и человек независим от водопоя, ему не надо падать на колени, примыкать губами к воде. Вот у него фляжечка, у него испаритель, очиститель, да, и таким образом человек даже сегодня главную свою функцию поменял, да, он поменял функцию дыхания, он может с аквалангом куда-то забраться, залезть в этом самом белоснежном костюме космолетчика на другую планету, потоптаться где-то, да, то есть мы научились жить сугубо внешней жизнью, презирая вот это внутреннее течение энергии, меняя его, да, с помощью пледов, одеялов, каких-то бурнусов, вот, каких-то систем жизнеобеспечения, таблеток, да, ну, наверное, в этом есть, конечно, великий обман, вот великий обман, то, что пришла великая засуха, да, и племя вымерло, вот, или там из большого племени осталась маленькая группа, да, ну, а человек сказал, да, это все вообще ерунда, зачем нам вымирать, мы выкопали колодцы,
Мы создали цистерны, запаслись водой в бутылках. Вот. И человек как бы не замечает этого всего. И в том числе эти истории терраформирования, да, когда, по-моему, это один из подвигов Геракла. Он построен, ну, мы знаем, конюшню он там чистил, ну, тоже, в общем, что-то экологическое, да, важное, вроде бы как по сегодняшним временам. У Авгия была экологическая катастрофа, вот пришел такой доктор, вылечил природу, вылечил его конь. И вот был подвиг Геракла, когда он осушил какой-то залив, целую бухту он перекрыл, как-то откачал воду, и там поля, да, резвятся, как говорится, где волны, да, бушевали, значит, пшеница, да, колосится, и люди благоденствуют, у них появилась земля. Ну, такая интересная была теория. Голландцы, например, этим занимались. Чтобы не было голода, отвоевывали. Значит, ну, мало земли у нас, да, мы же сражаемся из-за земли, бьемся из-за плодородия. А можно взять и как поднять у моря, понизить уровень моря, да, построить на Гибралтаре плотину, да, и все Средиземное море, и Венеция не утонет, да, опустить там на пару метров. Вот будет плодородная земля, чуть больше пляжей и так далее, да. Вот, так что вот. Великие проекты, да, как нам огородиться от этого бытия, отгородиться от времени, да, стать моложе, стать сильнее, сэкономить свои силы. Вот. Но мы при этом действительно забываем про внутренний какой-то огонь, поэтому я предлагаю немножко с другой стороны вам на все взглянуть, с этой стороны внутряшки.